Сьогодні запускаємо третій збір коштів для 241-ї бригади Територіальної оборони Збройних сил України, де служить мій студент. Посилання на Монобанку, на картку Приватбанку і на PayPal будуть в знизу в описі до відео. Бригада на сьогоднішній день потребує небагато, але все-таки наша мета зібрати 300 тисяч гривень разом до перемоги. Слава Україні! История. А, я вас помню, мы с вами пытались О, общаться. Да, было дело. Ну, так что там история. На что там история? Ну, какую тему предлагаете обсудить? Да, ну, пожалуйста, называйте. Не задать тему. Давайте вы. Последствия Крымской войны для Российской империи. Какой? войны? Крымская, которая восточная, 1853-56. Ну, там все, да, плохо было. К сожалению. Последствия. Какие, как вы могли оценить, рассказать, объяснить о последствиях? Ну что, флот был уничтожен Черноморский. Это результат. Я спрашиваю последствия. Ну вы отличаете а, результат от последствий или нет? Не-не-не, ну подождите, подождите секундочку. А, то есть, последствия, это я это так то, понимаю... Это то, что после войны, как российская власть, как российское вот, общество вот, отреагировали на эту это войну. Это же было уничтожение флота. Это результат, в ходе войны, результат. В ходе войны флот был уничтожен. Это Нет, результат. Ну, подписали, не подписали парижский мирный договор. Это результат. А последствия растянулись на десятилетия этой войны. Она большое влияние имела на российскую историю. Вот что бы вы могли сказать по этому поводу? Ну, я мог сказать, что упадок был, конечно, большой. Его, конечно, да, потом преодолели. Ну, как бы очень страшно было. Да. А следующей войны? Мы еще с этой не а, закончили. А война? Давайте с этим закончим. Я так и да. не понял, никакие последствия, кроме общих фраз. А какие еще должны быть фразы? Что Понятно. я должен вам ответить же на, на мой же собственный вопрос? Я отвечу. Ну давайте. Последствия это реформа Александра II. Вот это вот последствия. Когда Александр II понял причины, по которым он проиграл эту войну. Он провел целый ряд реформ. Вот это вот последствия. Если вы хотите, мы сможем с вами обсудить самую эти главную, реформы. Самую главную, славу, самую главную причину и последствия он все-таки не преодолел, к сожалению. Ну, конкретизируйте, пожалуйста. Это причина, это никогда не верить на слово, да даже и на письменном договоре англосаксам, этим тварям. Вот самая главная причина. Вы просто золотой человек для контента. Однозначно. Я с вами, блин, полностью согласен. Я лучший. Правильно? Конечно. То есть даже, дальше, даже обговаривать нечего. Достаточно уже этого. Да, действительно. У вас есть какие-то вопросы? Да, конечно. Причины войны 1904-1905 года между Японией и Россией. Территориальная. Владение южным Сахалином и Курильской грядой. Полный бред. Возможно. Давайте не свой возможно. вариант. Вот полный бред. Ну прекрасно. Давайте теперь вы свой вариант. Давайте Южная Северная Корея плюс Маньчжурия. как так, Какая что. война? 1904-1905 год. Продолжайте. Я вроде так и сказал. Вы я просто уточнил. Ничего. Продолжайте, я ж не против. Ну а что не так? Не, все так. Как бы вы выжили золотой человек для контента. Продолжу. Просто продолжайте. Конечно. Давайте продолжим. Что вы о ней знаете вообще? я же ничего не знаю. Я же ошибся. Что я вас спрашивал. Что я вы ж... они Смотрите, вы, знаете? вы спросили, я ответил. Хорошо, кто победил. Хорошо, кто там победил? Япония победила. Россия проиграла да. эту войну. Почему? Какие были сражения? Может Почему? Быть, Под Мукденом, Цусимское сражение. Одна из главных причин – это логистика, потому что по там одна была только железка, по которой перебрасывали вооружение. Вот. Достаточно ее перерезать, и вся логистика ломается. Все верно. Плюс да, еще да. бездарное командование в российской армии, всякие куропаткины, которые абсолютно были бездарными. Вот причины. Ну что не что же, так. В большинстве случаев, да, с вами ну, так Видите, так как вот, хорошо. Вы же золо... золотой знаете человек. Для контента. Вы типа, хотите там раскрыть меня, правильно? А зачем вам раскрывать, вы сами раскрываетесь? Ну, естественно, я такой вот, представляете... Вот, но ну, так я же вас похвалил дважды. Да неужели? Какой вы молодец? Вы лучший тоже, с моей стороны. Видите, как хорошо. Ну да... Все сложилось с вами. У Николая II... Корее были, как вам сказать, очень сильные денежные влияния. Вы в курсе, что в Корее, оказывается, я сам на самом деле этого раньше не знал, там 80% леса это лиственница. Это, это, вопрос это был вопрос? Это да, это вопрос был. Нет, не в курсе. Вы, вы не задавайте мне вопросы. Вы просто Чё, рассказываете. Так? Ну, вы, рассказываете, наоборот, вы рассказываете то, что смотрю, вы хотите вы, рассказать. Мне, вы, я послушаю. Нет, нет, я смотрю, что вы тоже такой ну, человек, как бы подкованный. Может быть, даже скорее всего, даже лучше, чем я. Ну, натренированный. Вот. Хотя меня никто не тренировал, сам тренировался. Вот. Э, и поэтому я вот так вот, может, подтвердить, не подтвердить, и, может, опровергнуть. Да, не в курсе, вы рассказываете. Я же третий раз скажу: вы золотой человек для контента. Рассказывайте. Так точно. Этого Это достаточно. Хорошо, правильно. Так вот, и э, из, ну, насколько я знаю, что э, в Корее, ну не в Корее, а в России теперь было создано, э, как бы сейчас сказал, не то, что у... не, не ООО, а как вот во внешней стороне вот называется поевое, общество, да, по тогда было, если не ошибаюсь. Не такое было, да. Да, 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 да. По разработке там местных ресурсов. И Япония-то, в принципе, я, ну, насколько я понимаю, насколько я немного там почитал какие-то книжки, кстати, уже не помню, какие давно это было, она воевать-то не особо хотела с Россией. Ну, нахера. Мобилизационная способность России да, вот взять монетная способность Японии взять, как бы, ну вещи-то немного несопоставимые. Вот и, и, и насколько я знаю, было два посольства, два посольства Санкт-Петербург, чтобы договориться, ребят, забирайте себе Маньчжурию, оставьте нам Корею. Но Япония Корея, конечно, естественно, была нужна. Они, ну, не вариант, вообще просто не вариант. Без нее как-то дальше развиваться. Ресурсов своих нету. О, да, там были кредитования. И ТД, т.п. и Англия, и САС. Что и... было? Кредитование. Еще раз, просто. Кредитование. А, все, извините. Соответственно. Ну, там у них, насколько я помню, это, по-моему, 30% это занимало всей страны именно обеспечение флота то есть 30 процентов было у них тупо, Ну на флот их в то время но вот. они конечно америку потом показали после 42 -го года но бездарно Ну это Бог с ним это потом вот и тут сыграло конечно вот этот паевое общество в развязывании этой войны и плюс еще то, что Николаю, ну я скажу так, что я его реально не уважаю, Николашки, второму там еще и табло расхерачил полицейский в Токио, если не ошибаюсь, да, по-моему, на него напал. Кстати, по результатам этого нападения его даже в тюрьму не посадили. Его просто уволили со службы, насколько я знаю. Ну вот такие вот были предпосылки, как минимум. И посольство два раза приезжало. Говорит, ребят, не надо воевать, не надо. И когда Япония наконец-то напала, она ни одного пакта на тот момент подписанного ну, не нарушила. Как-то вот так вот. А выиграла, да. Да, к сожалению, бездарное комбанование, да, логистика, да. Да. Проблема России. Спасибо. Спасибо конечно. за столь э, широкое объяснение причин русско-японской войны. Японская русская наверное, правильно. Русско-японская ну, неправильно, русско потому что инициатором была Япония. Ну, вполне да, возможно. Вот интересно, почему в российской историографии до сих пор она называется русско-японской, хотя как бы правильно японско -японская. А, Скорее всего, потому что благодаря вот этому гниди Витте, Ой, извините. Uh, так хотелось. Да, вышли, вышли из нее без потерь, то есть без репараций, позорных. Uh, хотя на самом деле, да, конечно, ну мое мнение, да, ее не надо было тогда оканчивать, то есть никаких мирных соглашений там просто дальше надо было. Ну, с другой стороны, что мы сейчас знаем, да, вот об этом. Действительно, что мы сейчас знаем? Ничего. Mm, да нет, нету -то тонной литературы на эту тему полно литературы, да, ну, и это... знать. и альтернативной литературы, блин, сколько. О, есть? Давайте за это зацепимся, за альтернативную литературу. Ой, ни, ни в коем случае не надо, потому не что понять. там бред идет, да, там бредятина. На самом вы деле. можете сказать, что для вас называется альтернативной литературой? А это вот что бы было бы, если бы вы вот сделали когда-нибудь... А, все, понял. Как бы это логия украинской мовы. Ну, что было бы, если бы я понял, не росли бы грибы, да. Вот. ваше здоровье. Печень ваша, как ты, пожалуйста. Это да, это точно. Вот. Так, русско-японскую войну мы круто обсудим. Еще какую тему обсудим? Ну, давайте 39 -го года войну Финляндия, Россия, что вы о ней знаете. Ну, давайте я только вы Кто рассказать. виноват? Давайте вы на этот вопрос ответим. Кто, на кого напал? Ну, давайте советская, давайте советская вы на этот вопрос. А, Советский Союз, используя в мае или инцидент, якобы, что якобы обстреляли советские войска финскую территорию. Бездарная абсолютно война, которая с ноября 1939-го, по-моему. С ноября 39 по-моему, по март 40 -го года. Хотели захватить всю Финляндию, но не получилось. Линию Маннергейма, правда, преодолели. Че вы кривитесь? Было создано правительство Финляндской Народной Республики во главе с коммунистом Кусининым. И Молотов четко заявил, что они не захватывают Финляндию, а не освобождают Финляндию. Вот есть правительство с Кусиным, которые подписали договор вот, о мирном там существовании. А удалось только отодвинуть там километров на 20 границу от Ленинграда и что-то там еще на Кольском полуострове. Да, удалось. как бы и не надо было. Не надо было захватить всю Финляндию. Для этого а я смотрите, с... а смотрите, Для... а, а, ну, я сразу а, а, могу а, закончить. Давайте. Смотрите, вы так красиво смотрите. рассказывали о Корейской смотрите. войне. Я, я же вас, как вам я вас не я перебивал войны, правильно? Неправильно, я вас не перебивал, а, когда я, вы я. рассказывали о Корейской я войне. Могу ли я закончить хотя бы фразу молодой Все, человек? Без, без вопросов поднимая о. руки. Мол, именно мол, мол. за эту агрессию изгнали Советский Союз из Лиги наций? Все? Ну, как бы да. У вас какие-то да? есть вопросы или альтернативная а точка посты, зрения? Войны вот этой, какие были? Чего? Ну, предпосылки войны. Предпосылки непосредственно, обидеть, но вы же обидеть. сказали. Предпосылка. Я пытаюсь ответить. Молодой человек. Во-первых, меня зовут Виталий. Давайте как к вам обращаться, чтобы я на вас Владимир. не. Владимир! Да, понятно. Владимир. но это ненадолго. Предпосылкой было подписание Пакта Риббентропа Молотова, где четко делились. Сферы влияния Советского Союза, Сталинского и нацистской Германии в Восточной Европе. Финляндия попадала вся в сферу влияния Советского Союза. Сталин попытался ее скушать, но не получилось. Правда, линию Мажино советские войска с огромными потерями преодолели таки, но это не дало захвата всей Финляндии. Слушаю Все? вас, Владимир. Все? Ну хватит с меня. А, скажите, пожалуйста, перед началом этой войны на каком расстоянии от центра города Ленинград находилась граница Финляндии? Без понятия. Если вы мне скажете, а я что? как бы... А что так? А я знаю, что вы прекрасно это знаете. Нет, не знаю. Напомните, пожалуйста. 27 километров. Замечательно. И что из этого следует? А что такое 27 километров? Ничего, если нормальная дружественная страна, с которой вы не хотите бороться. она была дружественной? Абсолютно. Если бы Советский Союз не выделывался, она была бы если дружественной бабушки, страной. А Советский бабушки, Союз правильно? выделывался. Советский Союз хотел захватить эти территории независимо, нет, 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 независимо нет, от нет, расстояния в 27 нет, километров. Правые есть подтверждающие документы. Документы Если в показать, студию. Документы, документы в студию. Советский Союз. Документы в студию, Владимир. Я, я, что, я вас за язык полезу. не тянул. В архив полезу. Нет, нет в открытом пожалуйста. доступе. Нет, гуглите. Не-не-не, нет, Владимир, смотрите. Это есть нет, Владимир, есть. Владимир, давайте с вами договоримся. Как вы взрослый да, человек. Как Если хорошо. вы говорите, да, Владимир, да, пожалуйста. Да. Пожалуйста, есть пожалуйста, пожалуйста Владимир, если переслать? вы, да не надо никак переслать. Вы берете мобильный телефон, Зачем? открываете, Я показываете, есть, показываете если мне эти внизу, документы. Вы можете даже не показывать. Владимир, пожалуйста, Владимир, пожалуйста, доказательства, доказательства лежит на доказуемом. Я вас за язык не тянул. Если вы Но говорите, вот, давайте я фразу углу, закончу. Вот проблема, давайте да. я фразу закончу. Доказательство лежит на доказуемом. Все? Я Закустили? вам заясню... Нет, не перебивайте меня, Нет. Владимир. Доказательство лежит на доказуемом. И если вы говорите... Что есть какие-то документы? Документы в, документы в студию. В и только после этого будет. Таких документов продолж... нету, вы хотите сказать? Я ничего не хочу сказать. Я вас Тогда за язык молдите. не тянул. Если вы ничего хотите. Я вас молдите. за язык, Владимир, не тянул. Пожалуйста, есть, Владимир, да, предъявите нет, документы. документы, и мы я продолжим я с вами эту есть, плодотворную есть. дискуссию. Да, нет, документы. документы в студию. Да, нет, документы. документы в студию. Да, Союз. Зачем документы в студию я вас за язык не ваши, тяну ваши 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 да и хер на вас документы как в студию вы? владимир документы да, в студию разговор вас. будет продолжен я жду ждите найдите они в открытом доступе покажите не не читать, прочитайте эти документы провисите. слушаю вас не -не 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 курите пейте пожалуйста Документы в студию. Я позволю себе посчитать до пяти. Если Всё. документов не будет, Всё. я с вами распрощаюсь. Всё. до свидания. До свидания. Значит, вы слились. Сливайтесь. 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 Увы и ах, на этом контент Слайки. закончен. Документов нет. Сливает. Конечно, я просто сливаюсь, потому что Не Неаргументированные доказательства я не собираюсь. А тепер перед історією. Є у мене з ним відео, а можливо, і немає. Єдине, що він прочитав, це про російсько-японську війну. Я не готовий говорити правильно, він говорив неправильно. Ну і минулого разу він все намагався звести до російсько-японської війни. Потім він мені все розказав, все, що я розповідав про російсько-японську війну, і він сказав, що я правий. Це його слова, які я його пам'ятаю, про Крапаткіна. Про логістику залізниці туди до Кореї. От. І тут в нього аж очки загорілися, що дивіться, я правильно відповів на його питання, бо це єдине, що він вивчить. Потім і минулого разу він починав оцю балаканину про 39 рік. Я не пам'ятаю, чим це все закінчилося. от Але коли говорити і відкидати абсолютно. Визначені істориком істориками речі про захоплення Фінляндії, то його обличчя почало кривитись, тому що ж треба було отодвинути границю від от Ленінграда. Оці всі сталінські виправдання вони працювали ще. Дай то Бог в 70-х роках. Уже в 80-х роках історики, навіть радянські історики в період перебудови, показали, що ці всі аргументи абсолютно безпідставні. І документи дійсно відкриті про цю війну. Це воно є, збірники документів надруковані. І якщо він хотів щось доказати, то треба було відкривати. Але оце е, сам я довір іскати. Ця позиція коту під хвіст. Сказав про документи, промовив це слово. Вони є шукай, доказуй. Ні дружественна страна, ні хібила комунізм строїть во всьому мірі і всі країни світу піднімати проти себе. Оце головна глобальна причина. От. А не відсунуть кордон 27 кілометрів було. От Ленінграда. І далі то, що столиця в Москві. А от це 27 кілометрів від Ленінграда це якась фішка совєтської яка, Ну, тільки оцей Мідінський його по другому кругу почав крутити. Ну, це вже ж всі сміються з усього. Всі історики навіть російські міняємо, які ще там у в'язницях не сидять. Ой. Не годиться він для контенту. Перехвалив я його.